Изначально в планах было объехать остров по кругу, заснять много красивых мест: вулканы, водопады, пляжи. Но все 2 дня нашего путешествия шел дождик. То прекращался, то опять начинал. Одним словом, заснять с ничего не было возможности. Ни с руки, ни с дрона. Единственное, поснимали в воде. Приехали мы погружаться на затонувший корабль. Вот тут хорошо видно, какая на небе погода. И видимость в океане была не очень. Но все же